привет! С вами Маркиза Делюкс и моя подруга Алина. Она, Она у меня сейчас в гостях и принесла с собой свою куклу Кладин Вульф. И мы сейчас ее будем образовать обзорчик на эту очаровательную, очаровательную куколку. Давайте приступим сначала к... сначала с ее макияжа. Здравствуйте! Макияж у нее может быть, темненький. У нее темно-коричневые тени и с блестинками. Подводочка у нее синяя и с маленькими частичками фиолетового. Между этими двумя колерами есть тоненькая черная подводочка. Реснички у нее э, черного цвета с верхней, сверху и снизу. Гла глаза у нее фиолетовые. Губки, губки у нее темно-коричневого цвета. Ее белые клычки очень смотрятся на этом фоне. Под, давайте раз, раз... приступим к обзору на ее волосы. Волосы у нее, челочка у нее таким салатовым цветом из черной прядкой на этой челочке красуется очень красивый бантик он бирюзового цвета и вот такие вот внизу вот, сеточка с э, голубим, голубым голубым кружечком но на камере чуть, чуть плохо видно то вам кажется что он синий чуть, -чуть. сзади у куколки волосы фиолетового цвета. Они немножко подкрученные, но вам может это не быть. Ну, если хорошо подается, то можно. Теперь давайте ее одежки. У нее очень красивое бальное платье. В, внизу у нее вот такая вот черная сеточка. Если вам видно. Потом синяя сеточка в, в такой крыжочек. Похоже тоже, как на бантики. Здесь она как тюльпанчиком обмотана вот такой Шовко вот шовковой стоит канельную И завязана завязанная талия очень красивым длинным розовым пояском. Приступим к ее, ее верхней кофточке. Это кофточка бирюзового цвета, она очень красивая, ну, немножко, ну, немножко она у меня в дороге порвалась, ну, это можно зашить. Так, мы сейчас покажем прекрасную как была на Франкенштейн. ой, на колодину, ой. <связывая> вот такие вот э желтенький браслетик, это все, что было из ее аксессуаров, сейчас мы ее снимем. Если Поставочки. я камеру повернуть чуть-чуть, потому что не видно вам, наверное. Ее... Ее туфельки фиолетового цвета, и они как блестят на солнце. Вот так вот, посмотрите поближе. Легче вам тоже добро видно, и они на малюсеньком тоненьком каблучке. У нее была э, еще вот такая вот подставка. Это подставка только для ножек, тут нету для ее, для ее талии подставки. Вот так вот она вставляется, куколка. И так она и стоит. Вот так вот. Немножко ее нужно прямлять. Ну, это все, что было у нас. Давайте мы теперь будем заканчивать. Будем с вами прощаться. Мы с Клаудишем с вами прощаемся, любите котиков, ставьте лайки, перед нашим, на, на наш канал. С вами была Маркиза Делюкс и моя подружка Алина. Да, и дашь. До новых встреч, пока.